Помните ту чернокожую пару, у которой родилась белая девочка? От чудесных родов до загадок генетики в их историях больше загадок, чем в двойной спирали ДНК. Приготовьтесь, потому что вы не поверите, что случилось с этой особенной маленькой девочкой. «Это девочка», — говорит доктор Томпсон, поднимая новорожденного на руки. В родильном зале воцаряется потрясенная тишина. Анджела и Бен Эхегбера, оба нигерийцы, не веря своим глазам, смотрят на своего ребенка с кожей, бледной как фарфор, и светлыми волосами. Эхегборосы моргают, пытаясь осмыслить то, что они видят, но ничего не меняется. Ребенок открывает глаза, и они становятся поразительно голубого цвета. Анджела и Бен обмениваются растерянными взглядами. Это не просто необычное рождение, это генетическая тайна, которая перевернет их мир с ног на голову и привлечет внимание всего мира. По мере того, как новости о необычных родах распространяются по больнице, приглашаются врачи и генетики со всего Лондона. Они собираются в комнате Эхегбороса, и каждый эксперт предлагает свои собственные теории. Первая мысль – альбинизм, генетическое заболевание, вызывающее недостаток пигмента меланина. Доктор Томпсон и ее команда проводят серию тестов, включая детальный осмотр глаз и биопсию кожи. Они обнаружили, что у ребенка нормальная пигментация глаз, без характерного для альбиносов покраснения. На ее коже, хотя и бледной, видны признаки выработки меланина. Этот результат исключает предположение об альбинизме. Эта малышка, которую Бен и Анджела назвали Энмачи, что в переводе означает «божья красота» и «игбо», не альбинос, она просто белая. Пока эксперты обсуждают и высказывают предположения, Бен и Анджела остаются наедине со своими эмоциями. Они радуются рождению своей здоровой дочери, но также испытывают замешательство и немного страха. В мире, где расовая принадлежность часто определяет жизненный опыт человека, они задаются вопросом, какой будет жизнь их белой дочери в семье чернокожих. И рождение Мачи быстро становится мировой новостью. Заголовки кричат, что у чернокожих родителей рождается белый ребенок. На фоне ажиотажа в средствах массовой информации генетики предлагают 3 основные теории, объясняющие появление Энмати. Некоторые предполагают, что Энмати – это уникальная генная мутация, которая может быть результатом редкого генетического изменения, изменившего обычные правила наследования. Другие предполагают наличие долго бездействовавших генов, предполагая, что Бен или Анджела могли нести гены белой кожи, скрытые в их семейных линиях на протяжении нескольких поколений и внезапно проявившиеся в Энмачи. Третья группа рассматривает редкую форму альбинизма, предполагая, что хотя у Энмачи нет типичного альбинизма, у нее может быть разновидность, которая позволяет выделять некоторое количество пигмента. Эти теории вызывают все больше споров и любопытства, поскольку ученые и общественность пытаются разобраться в этом необычном генетическом явлении. Пока мир обсуждает и строит догадки, Бен и Анджела сталкиваются со своими собственными проблемами. Слухи распространяются от жестоких обвинений в неверности до откровенных расистских комментариев. Пара сталкивается с пристальным вниманием общественности, каждый ее шаг анализируется и оценивается по достоинству. Бен становится яростным защитником своей жены и дочери. Сталкиваясь с обвинениями, он твердо стоит на своем и говорит: «Конечно, она моя. Моя жена верна мне. Даже если бы это было не так, ребенок все равно не выглядел бы так». Его неизменная поддержка становится краеугольным камнем прочности их семьи. Их вера подвергается испытаниям, но в конечном счете укрепляется в ходе этого испытания. Они предпочитают воспринимать Энмачи как благословение, чудо,
которое превосходит их представления о генетике и расе. Анжела, все еще не оправившаяся после родов, с нежной улыбкой рассказывает посетителям больницы, что она красавица, чудо-малышка. Эта точка зрения помогает им ориентироваться в буре общественного мнения и медицинских спекуляций. Несмотря на эти препятствия, их любовь к дочери и преданность друг другу с каждым днем становятся сильнее. Проходят дни, и Инмачи получает разрешение вернуться домой, а их Эгбора сталкиваются с новой реальностью. Их старшие дети, такие же темнокожие, как и их родители, проявляют любопытство к своей новой сестре. Бен и Анжела стараются объяснить уникальную внешность Инмачи в понятных для детей терминах, подчеркивая, что любовь в семье не зависит от цвета кожи. Но на этом проблемы не заканчиваются. Отправляясь куда-нибудь с Энмачи, они сталкиваются с пристальными взглядами и вопросами незнакомых людей. Некоторые люди просто любопытны, в то время как другие менее добры. Бен и Анжела постоянно рассказывают историю своей семьи, что становится утомительным занятием. Научное сообщество очаровано Энмачи. Генетики по всему миру предлагают изучить ее случай, рассматривая его как уникальный шанс понять генетику человека. Бен и Анжела проявляют осторожность и оберегают частную жизнь своей дочери, но они также хотят получить ответы на свои вопросы. Они соглашаются на ограниченное генетическое тестирование, надеясь, что оно внесет некоторую ясность. Генетическое тестирование ДНК Нмоти раскрывает увлекательную и сложную картину, которая интригует ученых. Результаты подтверждают ее африканское происхождение, совпадающее с генетическим фоном ее родителей, но с неожиданными вариациями, которые делают ее уникальной. Передовые методы секвенирования выявили в ДНК Нмоти редкие генетические маркеры, некоторые из которых связаны со светлым цветом кожи и волос. Эти маркеры необычно выражены в ее геноме, что обусловливает ее поразительную внешность. Ученые обнаружили новые взаимодействия генов, которые усиливают действие этих генов для светлокожих, одновременно снижая выработку меланина. Интересно, что у Энмачи обнаружены следы европейского происхождения – ДНК, что указывает на отдаленное межрасовое смешение в прошлом семьи. Однако это само по себе не полностью объясняет ее внешность. Несмотря на тщательный анализ, многие вопросы остаются без ответа. Сложный генетический профиль Энмачи подчеркивает ограниченность наших современных представлений о генетике человека и стимулирует новые исследования. Ее случай послужил толчком для дальнейших исследований сложных механизмов генетического наследования и экспрессии. Профессор Брайан Сайкс, ведущий генетик из Оксфордского университета, особенно заинтересовался случаем Энмачи. Он отмечает редкость ее чрезвычайно светлых волос, отмечая, что даже не все белые дети рождаются с такими светло-русыми волосами. Сайкс склоняется к теории неизвестной мутации, признавая, что законы генетики сложны, и мы до сих пор не все понимаем. По мере того, как Нмоти превращается из новорожденного в малыша, ее родители с тревогой следят за любыми изменениями в ее внешности. Некоторые эксперты предполагали, что со временем ее кожа может потемнеть, но по прошествии нескольких месяцев Нмоти остается светлокожей и светловолосой. Их Эгбора прилагают все усилия, чтобы создать атмосферу любви и поддержки для всех своих детей. Они рассказывают им о своем нигерийском наследии, заботясь о том, чтобы Нмоти понимала и ценила свои корни, несмотря на свою уникальную внешность. Они также рассказывают своим старшим детям о генетике и красоте разнообразия, используя их собственную семью в качестве живого примера. Но жизнь не всегда проста. Когда Энмачи идет в детский сад, она сталкивается с любопытством, а иногда и недоброжелательностью со стороны других детей. Некоторые спрашивают, неприемная ли она.
Другие делают обидные замечания. Бен и Анджела тесно сотрудничают с учителями, чтобы создать инклюзивную среду и рассказать одноклассникам Энн-Мачи о генетическом разнообразии. По мере того, как чудо-девочка растет, она начинает задавать свои собственные вопросы. «Почему я выгляжу не так, как вы с папой?» Однажды она спрашивает Анджелу. Этого момента Хэгбро и ждали, и боялись. Бен и Анджела беседуют с Энн-Мачи по душам. Они используют простые аналогии, чтобы помочь ей понять. «Ты знаешь, что иногда, когда мы сажаем семена, у нас получаются цветы разных цветов», — начинает Анджела. «Ну, у нас такая семья. Из одних и тех же семян могут получиться цветы разного вида, но все они являются частью одного и того же прекрасного сада». Бен добавляет, что ваша внешность – это особый подарок-сюрприз от природы. Точно так же, как у некоторых детей могут быть вьющиеся волосы, в то время как у их родителей прямые волосы, у вас есть уникальное сочетание черт, которые делают вас удивительно похожими на себя. Они подчеркивают, что семьи бывают разных форм, размеров и цветов. Они показывают фотографии разных семей со всего мира, подчеркивая, что семью на самом деле создает любовь, а не внешний вид. Родители сочетают честность с соответствующими возрасту объяснениями. Они говорят Энн-Мачи, что даже врачи и ученые находят ее рождение удивительным и до сих пор извлекают из него уроки. Это помогает ей чувствовать себя особенной, а не странной. Самое главное, Бен и Анджела заверяют Энн-Мачи в своей безусловной любви. «Неважно, как ты выглядишь снаружи», — говорят они ей, — «ты наша драгоценная дочь, и ничто никогда этого не изменит». Эти разговоры продолжаются и развиваются по мере того, как Энн-Мачи растет и может понимать более сложные концепции генетики и идентичности. История семьи продолжает восхищать публику. В 5-й день рождения Энн-Мачи съемочная группа посетила их дом и запечатлела оживленную светловолосую девочку, счастливо играющую со своими темнокожими братьями и сестрами. Документальный фильм вызвал новый интерес к делу Энн-Мачи, что привело к увеличению числа предложений от ученых изучить ее генетику. В конечном итоге они согласились принять участие во всестороннем генетическом исследовании, проводимом международной командой исследователей. В исследовании принимают участие не только Энн-Мачи, но и ее родители, братья и сестры, цель которого – разгадать генетическую тайну ее внешности. Исследование занимает месяцы, в нем используются передовые методы генетического секвенирования. Пока семья ждет результатов, жизнь продолжается. Энн-Мачи идет в начальную школу, где она проявляет себя как способный, общительный ребенок. Ее необычная внешность иногда привлекает внимание, но ее уверенный характер завоевывает множество друзей. Наконец наступает день, когда исследователи готовы поделиться своими открытиями. Хэгбро нервно сидят, пока ведущий ученый объясняет, что они обнаружили. Ведущий ученый объясняет, что случай Энн-Мачи экстраординарен. Это редкое сочетание генетических факторов, которое поразило научное сообщество. Ключом к ее появлению является ранее необнаруженная генетическая мутация. Эта уникальная мутация значительно усиливает действие генов светлокожести, одновременно подавляя выработку меланина в беспрецедентной степени. Эксперт-генетик объясняет, что наиболее вероятной причиной появления Энн-Мачи является эта неизвестная мутация. В сочетании с редкой экспрессией рецессивных генов это придало ей поразительный внешний вид. Ученые подчеркивают, что это редкое сочетание, вероятность которого составляет менее 1 на миллион. В случае с Маки, заключают они, это не просто редкий случай, это генетический единорог, который невероятным образом расширил наше понимание генетики человека. Эта новость вызвала у Хэгбро смешанные чувства. Они почувствовали облегчение, получив ответы, но также и новое понимание того, насколько особенной является их дочь.
Пока семья приспосабливается к этой новой информации, им предстоит принять решение. Ученые горят желанием опубликовать свои результаты, которые могли бы значительно продвинуть область генетики. Но это, скорее всего, привлечет новое внимание к Энмачи и его семье. После долгих обсуждений, включая беседы с самой Энмачи, они решают разрешить публикацию результатов исследования. Они рассматривают это как возможность рассказать людям о генетическом разнообразии и помочь другим семьям, которые могут столкнуться с подобными ситуациями в будущем. Публикация исследования попала в заголовки газет по всему миру, и снова Эхекборо оказываются в центре внимания, но на этот раз они более подготовлены. Они используют всеобщее внимание, чтобы донести до людей идею любви, признания и красоты разнообразия. История семьи вдохновляет других. Они получают письма от семей со смешанными расами, от родителей детей, страдающих альбинизмом, и от людей со всего мира, которые чувствовали себя особенными или не в своей тарелке. Путешествие Эхекбороса не всегда было легким. Они сталкивались с трудностями и предрассудками, сталкивались со сложными медицинскими и этическими вопросами и сталкивались с большим вниманием общественности, чем они когда-либо ожидали. Но, несмотря на все это, они оставались любящей, сплоченной семьей. Бен и Анджела, вспоминая день рождения Энмачи, удивляются тому, как далеко они продвинулись. Тот момент шока и растерянности в родильном зале привел к путешествию, о котором они и мечтать не могли. Путешествие, которое обогатило их жизнь и затронуло бесчисленное множество других людей. Так что в следующий раз, когда вы увидите кого-то, кто выглядит по-другому, подумайте об истории Энмачи. Помните, что в глубине души все мы уникальны и особенные, со своим набором черт и способностей. И помните, что в конечном счете важен не цвет нашей кожи или оттенок волос, а содержание нашего характера и любовь в наших сердцах. Мы будем рады услышать ваше мнение. Сталкивались ли вы когда-нибудь с ситуацией, которая ставила под сомнение ваши представления о генетике или семье? Как вы с этим справлялись? Поделитесь своими мыслями в комментариях ниже. И не забудьте поставить лайк и подписаться на новые невероятные правдивые истории, которые напоминают нам о чудесах и разнообразии человеческого опыта.